Мы очень давно хотели снять Аллу Костромичу, она одна из ключевых моделей наших украинских девочек за рубежом. И мы очень хотели придумать для нее съемку, очень образную, сильную, потому что у нее такое лицо, которое может подать любую тему, даже самую сумасшедшую. И поэтому мы Будем для сентябрьского номера ее снимать в масках, так называемых, из ювелирных украшений, которые мы будем фиксировать на коже лица. Маски – это та тема, которая летает в воздухе в этом сезоне. Ее как бы так никто не назвал. Но, тем не менее, она появилась у Шанель. Культурные показы Армани и Приве тоже показали такие вуали, где были какие-то камни. Дизайнеры ощущают, что женщина скрывает свое лицо. Это Некое мистическое существо будущего, но в то же время это мистическое существо, о котором писали все там, не знаю, трактаты. И мы выиграли вот эту идею, когда мужское и женское становится одним, когда это какие-то рисунки на лице, но в то же время, может быть, это какие-то знаки, да, которые что-то означают. А что за этим скрыто? Кто это человек или это Бог? Образ для ювелирной съемки да, для Аллы и для меня очень интересный, потому что он и легкий, и сложный одновременно. Сложность в том, что... и легкость в том, что кожа должна быть идеальной, так как мы работаем с бриллиантами и различными дорогими камнями в этой съемке. Во-первых, это самый дорогой мейкап в моей жизни. Во-вторых, кожа не должна уступать этим камням, она должна также сиять, светиться. Поэтому моей задачей было довести кожу до совершенства, чтобы она максимально была свежей, сияющей. И дальше мы создавали маски при помощи ювелирных украшений. Для меня очень важно именно вот посмотреть на себя в зеркало, да, когда вот я уже готова перед тем, как пойти в кадр, чтобы понять, что, что кто я есть, да, что это за характер, чтобы мне было легче потом в кадре сыграть эту роль. Это больше сложность не для модели в подобных съемках, а скорее для фотографов, потому что нужно выставить план, выставить свет, мне кажется, достаточно тяжело, а для модели только терпение.